Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться с вами рецептом золотого молока. Золотое молоко – это очень популярный напиток. Целебную силу этому напитку золотого цвета придает набор пряностей, каждая из которых обладает полезными свойствами, а вместе они превращаются в мощное снадобье. Так что же входит в этот напиток? Это молоко, куркума и имбирь. В Индии целебные свойства куркумы известны уже несколько тысячелетий. Традиционное учение аюрведа о поддержании здоровья рекомендует использовать эти пряности для лечения самых разных недугов. Кроме того, куркума в Индии считается символом процветания. Не случайно. Этот напиток укрепляет иммунитет, замедляет старение, улучшает дыхание, снижает холестерин, ускоряет обмен веществ, повышает настроение. Так как же приготовить этот волшебный и полезный напиток? Для этого нам нужно закипятить молоко. Молоко лучше, конечно, натуральное, если есть. Оно жирнее и полезнее. На 200 грамм молока нужно 1 чайная ложка куркумы, пол чайной ложки имбиря. И добавляем черный перец, 1/4 часть чайной ложки. Все это хорошо размешиваем. Ну и по вкусу можно добавить пол чайной ложки меда. Дайте этому напитку настояться 5-10 минут. Как правило, золотое молоко пьют горячим, но многим нравится и холодная смесь. Этот напиток вы можете даже поставить в холодильник и пить несколько дней. Специалисты рекомендуют его 500-1000 мг этого природного лекарства ежедневно. Соответственно, в день можно выпить 2-3 чашки золотого молока. Не рекомендуется этот напиток пить беременным и больным гепатитом. Попробуйте обязательно вкус этого чудесного напитка. Вам он, конечно же, понравится. Будьте здоровы, не болейте и до новых встреч. Скоро увидимся.